А теперь мотаем. Соответственно, еще будет смотровой КП. Только что был смотровой, видимо. С двух сторон прибежали. Нет, это не смотровой, это просто, Это просто так, общий КП. смотровой, они пробегают через арену. Ну, тогда это все как бы относится к городскому ориентированию, Да, да? да, это... Ну, это называется у вас город спринт, это получается, это, я так поняла, это город, получается. Это спринт, да, спринт это город. Да, так проще. Спринт город, все остальное Ну лес. что, мы бегаем в лесу просто, мы лесные люди. Ничего страшного, вы должны знать и про спринт тоже. Вот это смотровой бегун, смотровой КБ, А, все бегут через арену. Соответственно, вторые этапы могут уже увидеть. Финны, финский флаг, норвежский. Да, да, там, естественно, все скандинавия, как правило, они впереди, очень сильные. Соответственно, вся остальная команда сейчас находится в изоляции. Они не видят, что происходит там, они не видят, как вот эти треки, то есть они находятся в изоляции, но они Да, слышат. да. Все забирают в телефоне. И буквально там, за 5 минут до передачи эстафеты следующий этап вызывают, приводят на старт и получают карту от командника и выбирают дальше. Скажи, пожалуйста, можно на ты, да? Да, да, конечно. Скажи, пожалуйста, вот пока женщины бегут, мужчины, если после них стартуют, они все в изоляции. Да, все в изоляции. Потому что В они же изоляции. могут зайти, посмотреть. Да, и поэтому это все будет в преимущество. Все. Это, соответственно, спринт-эстафета, и там сразу и мужчины, и женщины, все, кто участвует в соревнованиях, они все находятся в изоляции. В этой изоляции есть... Смотрим. Чемпионат мира был в Швейцарии в прошлом году. Очень сложные дистанции. Смотрите, это вот рельеф. Соответственно, чтобы бегать такое, нужно хотя бы понимать, что на карте нарисовано. вверх-вниз. Да, это очень сложно. Ну, то есть, по мне, это довольно сложно. Соответственно, тоже вот эти варианты движения в лесу, они зависят от набора высоты и от пробегаемости леса. То есть, если мы попадем в какой-то такой зеленый склон, то это нам будет большие потери по времени. То есть можно бегать по дорогам. Но каждый спортсмен выбирает, что для него оптимально, но, как показывает практика, сильнейшие бегут одинаково. Они практически все бегут с выигрышными вариантами. Технически составляют... Потому они и составляют элитную группу, что они выбирают наиболее оптимальный вариант. Да? И реализуют их наиболее... Да. Бегали мидл. Там были карстовые ямы, еще и скальные карстовые ямы. То есть это отрицательный рельеф и все в скалах. Это было сложно. Во-первых, просто отрицательный рельеф, потому что ты бежишь вокруг ямы, они очень глубокие. Это сложно читать. Необычно. Да, это необычно. Очень непривычно. А в России самые сложные? В России самые сложные... Даже не знаю, что самое сложное. Наверное, самое сложное я не посещал. Есть Ворсма, такое место в России. Какое место? Это Новгородская область, кажется, Ворсма. Я там не был, но карта очень сложная, там все гуляют. А для меня самое сложное в России была местность. Не знаю, наверное, я со всеми справлялся в России. Может быть, самые интересные, мне нравятся наши карты Ленинградской области. У нас технически сложные. Они именно беговые у вас, я так понимаю. Они хорошо, да, пробегаемые. Это... И они рельефа много, то есть много технических элементов. Там. То есть нужно чекать карту. Чистый лес, но много-много рельефа. А вот У нас есть карты, похожие на финские. Это в Выборге, да, ближе к границам, да, там похоже. Вот там каждый год проходит Кубок Карельского перешейка, или как он сейчас называется, ну вот многодневка. Там очень похоже, да, на Скандинавию. Скальные, каменистые местности. Да, это похоже на Финляндию. а когда-нибудь бывало так, что неточность карты? Бывает такое, да.
Да, бывает такое. К сожалению. Но все в равных условиях, как говорится. Это не точно для всех спортсменов. Но да, это неприятно. Неприятно, особенно неприятно сомневаться в своей какой-то компетентности как спортсмен. То есть ты бежишь, и ты не справляешься. Ты думаешь, что проблема в тебе, а на самом деле не точная карта. И потом, когда ты об этом рассказываешь, там несколько мнений, и тогда карта не точная. Ну все нормально, значит я не такой плохой. То есть да, такое бывает. Да, в городских или у вас там, наверное, в принципе, местный люд не мешает, да, спортивному ориентированию? Не вредит? Ну, кто местные? Местный люд. Местные люди, ну, нет, не мешает. У нас просто на соревнованиях один СКТ пропал. Такое бывает. И это И проблема, вот так, по-моему, наверное, такие не дошли. у нас в России, что